Я иду гладить Джаггера. На весь дом торжественно заявляю, что пройдусь ладонью по его шерстяному череповцу. Так, Кузьмич, что за эгозизм? Я, например, Джаггера гладить буду. А ты кого? Джаггер, давай, готовь плешь. Ты мой хороший. Кузьмич, ну в чем дело? Ну ты что, протестант? Ну я и тебя поглажу, так уж и быть, пердушонок мой комнатный. Ну вот зачем ты Джаггера лапой-то? Джаггер, обижай тебя, Кузьмич? Ну ты не обижайся, он же юродивый у нас, ты же знаешь. Он даже когда какать ходит, его жопу перевешивает, он на бок падает и лежа досирает.